Братцы, мы, короче, хотели пойти на ВНЗ круг, но что-то мы пойдем, но про нас так сморило просто, блин, рубит, очень хочется спать. И мы решили не насиловать себя и друг друга, и решили прилечь и отдохнуть. На нас садятся бабочки, муравьи по лени ползают. Это Ну, не очень удачное место. ну они везде, ну Лена, ну они же везде. Ну, они, ты думаешь, на 10 метров в сторону их не будет? Ты просто не взяла курточку. Лена иногда не берет курточку и потом об этом жалеет. Ну, бывает. Вообще мы оба пожалели, что мы не взяли пенки. Короче, мы сейчас будем залипать немножечко, поспим, а потом пойдем все-таки на ВНЗ круг. Следов. Ну это да. Ну да, надо уметь. Следов я вот смотрю, что свежий. Ну он... Нет, не свежий, он подразмылся уже этот след. Он не, это не сегодняшний след, как я вижу. И дальше вот этот же след, он сильно размытый. А там он не под... А там он... Потому что он под ветками. И его дождь не так достал. Ну, в общем, мне кажется, что сегодня не ходили еще туда. Мы идем, братцы, на ВНЗ круг. Вот. Идем, смотрим следы. Такие свежие следы, прямо свежайшие, вели на космоцентр. Возле космоцентра они оборвались. Сколько их много. Термиты, да. Это пожарники, да? А мы назвали их солдатики. Вот такие вот чуваки. Пожарнички. Идем на космоцентр. Смотрим следы. А? Мы называли солдатики. Мы делали с них целые фермы. С песка выстраивали целые города и запускали их туда. Они там жили, бегали. Было очень прикольно. Ну, в детстве это мы делали, конечно. Ну, я думаю, вы поняли. Короче, следов свежих на ВНЗ нету. Просто в ту сторону, как бы на выход отсюда. То есть, если идти, например, через Детятки или через Карпиловку, то вот по этой дороге, по которой мы сейчас идем, как раз, братцы, малины немеренное количество. Мы просто ее уже объелись, но мы продолжаем ее есть. И мы только что попали просто в поле малины. И мы оттуда ушли. Мы не доели все. Мы ушли, мы поняли, что если мы сейчас пойдем дальше, мы вообще никуда не пойдем. Мы просто будем есть еще часа 3 просто малину. Смотри, сколько ее здесь. Тут опять малиновый движ. Ну вот, да, это следы не свежие, они уже такие как бы подгулявшие, короче говоря. Ну, небольшой дождик по ним прошелся, видно. Так что мы придем, там будет спокойно, не будет лишних людей никаких. Да, если, конечно, поворуют, это будет жестко. Но мы так все спрятали. Вот поэтому, Лена, всегда надо, блин, брать курточку. То придется тебе искать какой-нибудь халат. Ну что тут еще можно найти? Какой-нибудь бушлат, робу какую-то. Представь, ты в халате. В халате. Привидение ходить. В белом лабораторном халате. Подошли мы к вырубке. Вы просто оцените масштабы, ребята. Вы посмотрите, как далеко она тянется. Сколько леса вывезли, а? Сколько леса. А потом появляются вопросы, для чего принимают законопроект. Для того, чтобы такие, как я, не приходили и не снимали это на камеру, понимаете? Ну, как бы. Потому что они вырубают
Лес, говорят, что мы засаживаем новый. Покажите мне хоть один саженец здесь. Вот, пожалуйста. Ну, хоть один. Один единственный. Где он? Здесь марсианский ландшафт. Смотрите. Здесь просто марсианские ландшафты. Такой как бы древесный мусор он свалили. Такое второстепенное. Это будут те, кто на дуге, эти вохровцы будут себе пилить на дрова. Вон пару куч оставили. Ну и все, и вот сучья. Везде вот эти сучья, горы сучков. Все остальное вот такое вот марсианский ландшафт. Видите? Все выкорчеванное. Одни пеньки. И ни единого нового саженца здесь нет. Вот оно вот такое вот и будет зарастать, чем попало. Будет зарастать акацией, будет зарастать березой. В лучшем случае будет зарастать березой, будет заболачиваться вот эта местность однозначно. Здесь будет болото, там ближе к центру будет заболачиваться местность. Черти шо. А был потрясающий был сосновый лес. Вот такой вот. Обидно на самом деле, очень обидно. Поворота на ВНЗ круг как такового нет. То есть по карте он как бы есть, а по факту он такой, знаете, его очень сложно распознать. Представляет он собой скорее тропиночку. Вот. Если что. То есть если вы вдруг сюда захотите зайти, конечно же, я всецело просто, как сказать, вас, ну не умоляю, ну как, заклинаю, блин, ничего не ломать, не крушить, не оставлять мусор, то просто оставлять место такое, каким оно было. Пришли, посмотрели, как музей, знаете, относитесь к этому как к музею. Фактически оно так и есть. Это музей под открытым небом. Огромный музей, аналогов которому просто нет. Ну где есть вторая дуга? Ну покажите мне, где есть вторая дуга в Чернобыльской зоне отчуждения, ну вот со всеми как бы, да, вытекающими, так сказать. Нигде такого нет. Чернобыльская зона, она одна. Дуга здесь тоже, она своя. Ну такая вот, какая она есть. Она уникальная и как бы прекрасна. Если вы были, видели, как это выглядит, что это из себя представляет, то вы однозначно со мной согласитесь. Поэтому все нужно оставлять таким, какое оно есть. Здесь и так отметилось уже столько придурков. То есть, ну, навандалили и намародерили уже столько придурков разнообразного вообще характера, пошиба, размера, блин, формы, чего хочешь. Ну, столько их было, всяких идиотов, что, я думаю, не стоит пополнять список идиотов еще и своим присутствием. Вы представляете, как заросло? Здесь когда-то была дорога, а сейчас она представляет собой, ну, вот такую вот историю. Тропинка иногда просто теряется в чаще, в зарослях. Ну, а так вообще, да, тропинка. Когда-то была дорога здесь, и здесь нужно было вот как раз сбросить скорость до 5 км в час. Вот ворота и будка охранника. Здесь было КПП. Контрольно-пропускной пункт. Так, что тут написано? Ворота открываются при полной остановке транспорта. Иногда реально сложно понять, куда здесь идти. Тут все настолько зарастает. А это потому, что сюда ходит очень мало людей. Вот, поэтому все настолько сильно зарастает. Вот. Может, оно и хорошо, что сюда так мало людей ходит. Надеюсь, ну как бы, надеюсь, это место будет в нормальном, ну относительно нормальном сохране. Мертвая птица на пути. Вдали виднеется уже ВНЗ круг. Здесь дорога получше. Здесь видно, что недавно ехала техника. Ну и как бы
намного комфортнее идти. Еще мы нашли дорогу, но как бы эта техника приехала сюда не по тропе, естественно. Она приехала сюда вот по этой дороге. Вот. И дорога уходит влево. Вот. И она просто идет в чащу леса и как будто бы в сторону стрельбища. Но проверять это мы не можем, так как есть опасность не успеть к закату на дугу. А я бы очень хотел успеть на закате попасть на дугу. Вот вы думаете, это просто так поснимали и просто сложили кучу? Ну, конечно же, нет. Это все уже приготовили к вывозу. Весь этот металлолом. Вот. И его здесь очень много, очень-очень много. А вон еще одна куча, поменьше. Его действительно очень много. А вон за трубами, кстати, еще стоит пожарная машина. Частично уже разобранная. Сейчас мы туда поближе подойдем. Металл не вывозят, потому что когда вывозят из зоны такое количество металла, активисты активизируются. Вот. И это начинает привлекать совершенно ненужное внимание к администрации зоны, потому что, ну, такую машину, вы же должны понимать, что ее невозможно. Ну, как можно пропустить, например, 3 фуры, груженные вот таким вот металлоломом. Ну, как они могут, они как телепортируются. Их же надо пропустить через пункты пропуска. Вот. Причем без дозиметрического контроля. А это, ну, сами понимаете, то есть этим кто-то должен управлять. Вот. И тогда получается привлечение внимания к вышестоящим чиновникам, инстанциям. И вот. И когда такие вещи начались, они начали попадать в YouTube, начали попадать в новости, вот, то моментально вывоз металла как бы баста, сказали. Вот, прекращаем. И сейчас вот пытаются принять закон. На самом деле это такая штука, лоббирует, понимаете, этот закон, чтобы здесь, ну, как бы никого не было просто. Чтобы никто не мог никаким образом это показать, осветить. И более того, чтобы никто не мог даже дозиметрический контроль провести всех этих вещей. Вот как-то так. То есть просто изживают жестким методом, как бы выжигают каленым железом любые лишние глаза. А все ради чего? Все ради того, чтобы распилить зону отчуждения. Понимаете? Распилить это достояние. Вот. Ладно. Я думаю, хватит о грустном. Будем исследовать это место. Вот такая вот пожарная машина, блин. Вообще крутая, конечно. Но она уже, естественно, в ужасном состоянии. Даже кресло поснимали. Вот, но все равно как-то производит впечатление. Не открывается дверь, а внутри еще есть приборная панель даже. И висит освежитель воздуха. Представляете? Сколько лет он здесь? Я в шоке. Старый добрый ЗИЛ. Могучий. Так. Пожарная машина, это, конечно, очень хорошо, да, Лена? Но хотелось бы залезть внутрь. Даже очень. Ну, можно. Но просто я пробовал. Спереди двери не открываются. Сзади открываются, но сидений нет. А с той стороны я, кстати, не попробовал. Не, ну можно залезть, почему нет? Вполне. Порулить. А ну-ка, давай я попробую. Оба, у меня получилось. Давай ты за рулем. Будешь водитель пожарной команды. Вау. Не очень так мягенько. Ну, маем, а шо маем. Имеем, что имеем. Так. На повороте. Спешим, спешим.
тушить лесной пожар. Так, подожди, я же сижу так плохо. Надо ж это, все эти Да, даже нажимается. Пружина работает еще. сцепление, вот это газ или как там? Слушай, я водил машину 2 раза в жизни. Второй раз, когда на Казантипе, помнишь? С Пуховским. Вот, это был второй раз, поэтому я как бы... Мне сложно сказать, что это. Да, у него там автоматическая коробка, я даже не помню, если там сцепление. По-моему, есть. Я в этом вообще не разбираюсь, на самом деле. Нет, там Нет сцепления, да? Ну вот видишь, тем более. переключать передачи. И там нужно сцепление, да? Насколько я помню, да. Мгм. Так, подожди, я хочу сесть назад. Сесть назад хочу. Лена предложила померить фон. Сейчас померяем. Да, да, я тоже обратил внимание. Освежитель воздуха. Древнейший освежитель воздуха. Так, не получается поставить камеру, ладно. Буду держать. Сейчас померяем фон, друзья. Ну что-то совсем, конечно. Ну сейчас я положу его. Пока что вот 4 микрорентгена, 5. Она вообще не фонит, она фонит, как, наверное, в Киеве на улице. 16 микрорентген. Эта машина не фонит. Слава богу. Мы можем в ней посидеть и провести несколько забавных минут. Ну понюхай, если думаешь, что... Я думаю, что не пахнет. А ну. Пахнет? Ну, мне кажется, да. Слушай, ну это ты представляешь, сколько лет оно тут? Это еще какой-то советский освежитель. Залезть, понюхать? Да. Ну, хорошо. Давай. Кстати, братцы, запорный механизм реально, он работает, смотрите. Я просто поражен. В машине, блин, это столько лет. Она здесь ржавеет лет 30. А запорный механизм до сих пор работает. Ладно, погнали внутрь. Итак, одна часть здания представляет собой вот такой вот гигантский совершенно двухэтажный, двухъярусный охладительно-вентиляционный цех. Я бы так его назвал. Он совершенно огромен. Здесь установлены колоссальных размеров вытяжки и вентиляционные системы. Я думаю, что вот в такой вот вытяжке могло бы проползти одновременно. Ну вот посмотрите, да? То есть здесь может лечь 3 человека один на другого, а то и 4 человека в такой трубе. В такой трубе можно, согнувшись, наверное, ну, можно ползти на корточках вполне, вообще без проблем. Ну вот Лена, я повыше, а вот Лена 100% могла бы. Но они просто огромные, вот эти вот все штуки. Вот, я так понимаю, эта станция ВНЗ Круг, она очень сильно нагревалась. Вот, и это было нужно для охлаждения. Здесь огромная амбразура в полу. И на дне там вода. Вот. Там вода. Все представляет собой очень удручающее зрелище. Здесь вообще впечатление, как будто здесь был пожар. Вот остатки сгоревшей побелки. Везде можно увидеть. Вот здесь очень наиболее хорошо это видно. Вот, как будто здесь случился пожар, а очаг возгорания был вот в этом щитке. Ну, это так, чисто предположение. А может, здесь в углу на самом деле просто тупо жгли обмотку. Вот. И
от этого пожар и случился. Я думаю, что данная версия наиболее реальна. Кстати, кто-то вот так вот подпер эту балку металлическую. Вот. Причем он использовал в качестве прокладки, ну, какой-то просто вот предмет, найденный здесь же. Канада. Прикинь, я лбом в эту хреновину ударился. Ну, молодец, да. Ну, и ты я просто смотрел на этот канат, знаешь. Я ее загну и еще раз загну. И вообще отломаю, блин, чтобы люди себе не ранили головы. Потому что это опасно очень. Так, вот такой вот проход здесь. Куда-то в недра, в темные дебри. В темные недра этого комплекса. Куча бутылок с водой. Какие-то телогрейки. Это телогрейки. Здесь спали. Здесь реально спали люди. Это мародеры здесь спали. Вот они готовили точно. Вот они здесь готовили еду. Вот. Ставили. Ну, вы поняли. Вот котелок стоит. Офигеть вообще. Вот котелок, пожалуйста. Ихний. Я думаю, он здесь давненько. А вот, кстати, ну это что, штаны или какая-то олимпийка? Лена, помнишь, мы говорили, если украдут твою курточку, нужна будет новая. Вот я нашел. Да, смотри. Красная, как раз. Да, олимпийчка. Давай мерять. Да, это курточка. Конечно, она в таком состоянии. Мрачно. Здесь мародеры были, ты шаришь? Здесь жили мародеры. Вот тут вот они готовили еду, смотри. Вот, видишь? Вот телогрейки, вот тут прямо спали. Ну это такие какие-то, конечно. Местные, наверное, такие полубомжеватые типы. Я таких видел миллион в маршрутках, в этих вот, когда мы едем каждый раз. Вот они периодически такие попадаются, персонажи. И они вот это вот все размародерили, все эти шкафы, все обчистили. Вот техническая документация. Хоть что-то осталось, братцы, да? Хоть что-то. Такой вот том серьезный, чертежей. Да, и везде, кстати, вот такие вот дырки. Вот. И в эту дырку, если падаешь, то попадаешь прямо в водную западню. Потому что там внизу везде вода. Но здесь, конечно, трэш. Они повыламывали все. Просто трэш. Мало того, походу еще и устроили пожар. Ужас, конечно. Вот еще одна лестница. И там все затоплено. Дальше. Там вода. У нас есть макроступы, но я туда спускаться не буду, братцы. Скажу сразу. Я вообще не думаю, что оно того стоит, и что там вообще хоть что-то может быть интересно.
часть вентиляционной системы какая-нибудь очередная, больше ничего. Ну, не смогли здесь не отметиться ребятки.